Добрый день, уважаемые родители. Пожалуйста, напишите в чате, как хорошо меня видно и как слышно. Спасибо. Спасибо большое. Тогда разрешите начать нашу сегодняшнюю встречу. И наша сегодняшняя встреча посвящена следующей теме. Сказки-звучалки, фундамент развития фонематического слуха у детей младшего и среднего дошкольного возраста. Сказки-звучалки. Что же это такое? Давайте подумаем и вспомним, что нас окружает удивительный мир звуков. Учеными доказано, что еще до рождения ребенок слышит и реагирует на звуки внешнего мира. С момента его появления на свет звуки наполняют мир младенца, активно начинают функционировать слуховые анализаторы. И так постепенно у ребенка формируется умение прислушиваться к неречевым звукам, или иначе их называют звуки окружающего мира. Пение птиц, журчание воды, шум ветра, шелест листьев. Неречевые звуки играют большую роль в ориентировании ребенка в окружающем мире, развлечение которых помогает воспринимать их как сигналы, свидетельствующие о приближении или удалении отдельных предметов или живых существ. Правильное определение на слух источника звука помогает узнать направление, откуда идет звук, определить свое местонахождение. Улавливать неречевые звуки, различать их по громкости, длительности, высоте, определять источник и направление звука позволяет нам неречевой или физический слух. Неречевой слух – это первый этап формирования речи. Это один из первых факторов, влияющих на речь и развитие ребенка. Так, сначала дети улавливают и дифференцируют простые звуки окружающего мира: стук, скрип, шум, мяуканье кошки, музыку, гудок машины. И только затем становится возможным развлечение звуков родного языка – фонем. То есть неречевой слух является фундаментом развития фонематического речевого слуха, который отвечает за восприятие человеческой речи, всех ее звуков и интонаций. Кроме того, фонематический слух отвечает за точное звукоразличие, которое в дальнейшем будет способствовать правильному звукопроизношению. То есть, чтобы правильно произнести звук, необходимо его правильно услышать. Очень часто дети произносят звуки искаженно или заменяют один звук на другой. И это происходит не вследствие того, что он не способен поставить правильно органы артикуляции или поставить язычок за верхние зубки, чтобы произнести звук «л», или поставить язычок вниз, чтобы произнести звук «с». Да? А это происходит из-за того, что ребенок слышит совсем другой звук. Итак, уважаемые родители, развивать неречевой слух можно в домашних условиях. Основной этап формирования неречевого слуха приходится на возраст с рождения до 3 лет. В этот период важно представить ребенку возможность изучать разные инструменты и просто окружающие предметы. Не запрещайте ребенку таким способом исследовать окружающий мир. Единственная ваша главная задача – сделать среду безопасной, то есть игрушки и предметы, которые не страшно сломать, порвать, которые не навредят здоровью вашего малыша. А сейчас предлагаю вам небольшой обзор игр и игровых упражнений, направленный на формирование умения узнавать и различать неречевые звуки. Они подходят для детей до 5-летнего возраста. Но хочу вам сказать о том, что и детей старшего дошкольного возраста не перестают привлекать данные игровые упражнения.
В зависимости от возрастных и индивидуальных особенностей ребенка, игры и игровые упражнения просто можно усложнять, использовать большее количество инструментов или комбинации звуков. Первое время для развлечения неречевых звуков требуется зрительная или зрительно-двигательная опора. То есть ребенку необходимо видеть предмет, который издает звук. Попробовать извлечь из него звук разными способами. Дополнительная чувственная опора становится необязательной, когда у ребенка появилось настоящее восприятие. Сформировался нужный слуховой образ. Основное качество слуховых образов – предметная отнесенность. Так, во время игры «Угадай звук» взрослый во время прогулки привлекает внимание ребенка на звуки природы. Шум ветра, дождя, шелест листьев, журчание воды, на звуки, которые издают животные и птицы. После того, как ребенок хорошо научится различать эти звуки с опорой на зрение, слышит и видит одновременно, можно предложить определить источник звука с закрытыми глазами, только на слух, и устроить такое небольшое соревнование, кто больше услышит звуков – мама или ваш ребенок. Второй вариант этой же игры «Узнай по голосу», то есть ее можно интерпретировать как «Угадай звук» или «Узнай по голосу». Ребенку можно предлагать прослушать аудиозапись голосов животных: лай собаки, мычание коровы, пение птицы, голоса птиц, а затем отгадать, кто из животных или птиц так подает голос. Игра «Удивительные звуки» позволяет познакомить вашего ребенка со звуками, образующимися при манипуляциях с бумагой, полотенцем, целлофановым пакетом, после чего предметы убираются за ширму. И предлагаете ребенку угадать без зрительной опоры, звук чего он слышит: звук бумаги или полотенца или целлофанового пакета. А также вы можете предложить такой вот вариант игры, который называется «Звуковые фокусы с бумагой». Взрослый показывает ребенку разные действия с бумагой, привлекая внимание ребенка к издаваемым звукам. Мнет, рвет, режет ножницами бумагу. После этого выполняет эти действия за ширмой. Ну или если дома нет никакой ширмы, можно просто обычный альбомный лист бумаги. Так, чтобы закрыть и чтобы ребенок не видел ваши действия. И таким образом ребенок угадывает то, что вы делаете за ширмой. Далее можно добавить дополнительные действия с бумагой: разглаживать бумагу, смятую складывать бумагу, и ребенок учится слышать и различать удивительные звуки бумаги. Игровое упражнение «Угадай звук любимой игрушки» особенно привлекает детей, а взрослый предлагает ребенку послушать, как звучат его игрушки. После чего ребенок слушает и угадывает звук игрушек. Рекомендуется начинать упражнение с двух разных по звучанию игрушек при зрительной опоре и контрастных по звуку, то есть разных по звуку. Игру можете проводить вы, как родители, а можно передать роль ребенку. И отгадывать уже будете вы те звуки, которые издает ваш ребенок. И если в вашей семье не один или двое, трое детей и более, вы можете организовать всех ваших детей за этой удивительной игрой. И каждый сможет продемонстрировать звуки любимых игрушек. Следующее игровое упражнение – волшебная палочка. Ребенок слушает звуки, которые возникают при постукивании палочкой о металлическую коробку, стеклянную банку, пластмассовый стаканчик, картонную коробку, деревянную шкатулку. Также рекомендуется начинать упражнения с двух разных по звучанию предметов при зрительной опоре. Почему небольшое количество предметов, чтобы ребенку была такая возможность запомнить сначала звук одного или двух предметов, издаваемый звук. А далее вы уже можете дополнять количество предметов из разных материалов.
Дальше вы можете предложить ребенку стучать по всем предметам, находящимся дома, прислушиваться к их звучанию. Ребенок запоминает, что и как звучит, и затем по просьбе взрослого угадывает звучащие предметы. Полезно, конечно же, меняться с ребенком ролями. Пусть он озвучит предметы, а взрослый, то есть вы, уважаемые родители, угадаете. Следующее игровое упражнение – занимательные коробочки. Ребенку предлагается прослушать и угадать звучание коробочек, наполненных сыпучими продуктами или мелкими предметами. Если ваш ребенок еще очень маленький, рекомендуется заклеить данные коробочки, представленные на слайде, скотчем, чтобы ребенок их не смог открыть и мелкие предметы не попали в рот. Но если это какие-то более другие у вас коробочки, то, возможно, не нужны дополнительных мер безопасности. То есть обязательно обращайте внимание, соблюдайте меры безопасности, чтобы ребенок не мог достать эти мелкие предметы и незаметно от вас, допустим, положить их в рот. Будьте очень внимательными. И эти коробочки, конечно же, можно сделать в домашних условиях. Звуковые отличия представленных коробочек могут быть незначительными, поэтому количество их ограничивается двумя-тремя, после чего постепенно их количество увеличивается. Следующее игровое упражнение – сильный и слабый дождь. Взрослый предлагает ребенку на громкие удары бубна или барабана шагать, а на тихие прыгать. В игровом задании, где звенит колокольчик, взрослый предлагает ребенку с закрытыми глазами определить, откуда доносится звук, то есть определить направление звука. И следующий вариант игры называется «Кто тебя позвал?». Ребенок с закрытыми глазами угадывает, кто его позвал. Данная игра позволяет организовать всю семью и провести свободное время с ребенком или организовать всех детей, которые есть у вас дома. Так, в процессе игровых заданий и упражнений постепенно формируется умение узнавать на слух звуки природы. Шум ветра, дождя, шелест листьев, журчание воды, звуки, которые издают животные и птицы, звуки, которые издают предметы и материалы, стук молотка, звон бокалов, скрип двери, тиканье часов, шуршание пакета, транспортные шумы, звуки, которые издают различные звучащие игрушки, погремушки, свистульки, трещотки, пищалки. Формируется умение различать, то есть дифференцировать неречевые звуки между собой. Формируется умение различать силу звучания предметов, определять направление шума или звуков. Все вышесказанное позволяет продолжать работу по узнаванию и различению неречевых звуков с применением эффективного приема сказки-звучалки, авторами которых являются Сергей и Екатерина Железнова. Сказка-звучалка – это повествование сказки с использованием звукоподражания, музыкальных, шумовых инструментов, предметов, которые всегда под рукой. Пакеты, фантики, расчески, крышки и многое другое. Сказки-звучалки со звуковым и шумовым оформлением позволяют вовлечь детей в увлекательный мир звуков. Продолжать развивать способность узнавать и различать неречевые звуки. И так каждый ребенок становится не просто слушателем, а ее активным участником. Они придумывают, фантазируют, подбирают все необходимые предметы, реализуют свои представления образов в шумах, звуках, ритмах, в игровом таком сказочном оформлении, что в свою очередь всегда сопровождается положительными эмоциями. Авторы предлагают определенный алгоритм повествования сказок-звучалок. Для начала познакомьтесь со сказкой. Выберите музыкальные и шумовые инструменты для озвучивания. При чтении сказки выделяйте в тексте паузы, чтобы у ребенка была возможность произвести звукоподражание и музицирование. Перед
озвучиванием сказки распределите музыкальные инструменты, предметы, попробуйте звучание каждого предмета. Дайте возможность ребенку проманипулировать каждым предметом, послушать звук каждого предмета, с помощью которого вы будете озвучивать сказку. Сказка, которую вы выбираете для того, чтобы рассказать ее так, чтобы она стала сказкой-звучалкой, она должна соответствовать возрасту ребенка. Она должна быть понятной для ребенка и хорошо быть знакома. И если рассказывать будет взрослый, пока ребенок еще маленький, то, конечно же, вам будет удобнее знать эту сказку наизусть. Ну или иметь под рукой рядом ту сказку, которую вы хотите озвучить. Начиная со среднего возраста, дети могут рассказывать сказку самостоятельно. Когда вы подбираете определенное количество предметов для озвучивания сказки, не перегружайте вашу сказку звуковыми эффектами. Также, когда вы проверили звучание всех предметов и инструментов, распределите их так, как они должны следовать во время чтения текста вашей сказки. И предложите ребенку выбрать именно тот инструмент, с помощью которого он будет озвучивать того или иного героя или определенное действие героя. Вступление можно подсказывать вам взглядом или жестом. Это некая такая будет подсказка ребенку. Таким образом, вы будете побуждать детей к игре на определенном инструменте или предмете. Во время исполнения, во время рассказывания сказки нужно говорить медленно и выразительно. А самое главное – выдерживать паузы, в которых происходит озвучивание. И стараться не прерывать ребенка без особой необходимости. Дайте позволить ребенку проявить собственную инициативу, особенно когда вы видите, что ребенок увлечен. И, конечно же, будьте готовы поддержать любое незапланированное вступление, поддерживайте детей и их творческую инициативу. А также продумайте окончание сказки. Если вы сочиняете ее самостоятельно, то это окончание сказки должно быть ярким и оригинальным, и эмоциональным. Дайте возможность детям закончить историю или сказку самостоятельно, именно тем звуковым наполнением, которое они выбрали. Когда дети научатся рассказывать сказки-звучалки вместе с вами, предложите ребенку сочинить сказку самостоятельно, подобрать предметы и рассказать сказку так, чтобы она стала сказкой-звучалкой. Дети очень ценят то, что они придумали сами. И, возможно, вы даже заведете какой-то блокнот, куда вы будете записывать ваши сказки ваших маленьких воспитанников. Ну и сейчас, уважаемые родители, я предлагаю вашему вниманию сказку-звучалку «Трусливый зайчишка». Память, мышление и речь каждого ребенка, обогащают их внутренний мир, прививают им любовь к чтению и книгам. И сегодня я вам расскажу и покажу, как в домашних условиях можно рассказать любую сказку так, чтобы она стала сказкой-звучалкой. А ваш малыш станет не только ее слушателем, но и активным участником. Для того, чтобы рассказать сказку-звучалку, не обязательно использовать музыкальные инструменты, а можно использовать любые предметы, которые есть у вас дома. Кастрюли, коробки, полотенца, мешки, контейнеры, палочки для суши, скалки и многое другое. Вспомните, как светится ваш ребенок, взяв эти предметы в руки, извлекая множество разнообразных звуков. Итак, для того, чтобы рассказать сказку-звучалку, прочитайте сказку, подберите предметы, которые вам понадобятся для ее озвучивания, позвольте ребенку
попробовать звучание каждого предмета. Читайте и озвучивайте сказку. Сегодня мне понадобится коробка, полотенце, мешок, палочки, контейнер с водой, скалка. Сказка начинается. Трусливый зайчишка. Жил-был в лесу зайчик и всего боялся. Очень он любил бегать и прыгать, бегать и прыгать. Скачет зайчик на лужайке, прыг-скок, прыг-скок. Вдруг в кустах ежик как зашуршит. Испугался зайчик и пустился на утек. Бежал, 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 бежал. Присел на пенек отдохнуть. Вдруг на сосне дятел своим клювом как застучит. Испугался зайчик и бросился бежать. Бежал, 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 бежал и забежал в самую чащу. А там вдруг сова своими крыльями как захлопает. Побежал зайчик, бежал, бежал и из леса прибежал к реке. А там лягушки сидят и квакают. Ква, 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 ква. Увидели они зайчика и прыгнули в воду. Тут зайчик остановился и говорит: а есть звери, которые меня, зайчика, боятся. Сказал и смело поскакал в лес. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец. Уважаемые родители, сказки-звучалки. Уважаемые родители, ну а сейчас предлагаю к вашему просмотру сказку-звучалку, которая называется «Приключения посуды». Это название говорит само за себя. Предлагаю посмотреть данное видео. Здравствуйте, уважаемые родители! Давайте сегодня вспомним, кто же самый лучший помощник у вас на кухне. Конечно же, это ваши дети. И с каким удовольствием они открывают шкафы и достают всю посуду. Кастрюли, крышки от кастрюль, ложки. Извлекают громкие и тихие звуки, слушают их. И, конечно же, вспомните, как они любят разные баночки, наполненные крупами. Все это превращается в беспорядочный шум и напоминает концерт посуды. А вы в это время можете присоединиться к вашему ребенку и рассказать сказку-звучалку. И сегодня я хочу вам рассказать сказку-звучалку «Приключения посуды». Для этого я приготовила посуду, которая была у меня дома. Ну а вы можете использовать любую другую и рассказать свою сказку-звучалку. Сказка начинается. И сейчас мне вспомнилось очень интересное стихотворение. Начну, пожалуй, именно с него. Вот большой стеклянный чайник, очень важный, как начальник. Вот фарфоровые чашки, очень хрупкие бедняжки. Вот фарфоровые блюдца, только стукни, разобьются. Вот серебряные ложки, голова на тонкой ножке. Вот пластмассовый поднос, он
посуду нам принес. Итак, жила-была на кухне посуда. Жила она дружно, но однажды посуда поссорилась. Очень ей хотелось узнать, чей звук самый лучший. «У меня самый волшебный звук», — сказал хрустальный бокал и зазвенел. «У меня тоже очень приятный звук», — сказал чайник и зазвенел своей стеклянной крышечкой. «А теперь послушайте наши звуки», — сказали чашечки и зазвенели. «Мы тоже умеем играть», — сказали ложечки. «Послушайте и наши звуки». «Очень интересные звуки, но наши лучше», — сказали блюдца и зазвенели. Тут баночки, которые стояли в стороне, сказали: «А послушайте и наши звуки». И тут зашумела баночка с гречневой крупой. А потом и баночка с фасолью. «Разве это звуки?» — сказал пластмассовый поднос. И показал свой звук. «А у меня тоже необычный звук», — сказала сковорода и зазвенела. Вот так надо играть. И зазвенело еще громче. Долго спорила посуда, но потом решила, что каждый звук самый лучший и самый интересный. Вот и сказочки, конечно. Уважаемые родители, мы с вами просмотрели 2 видео, на которых вы наглядно смогли увидеть, как можно рассказать сказку так, чтобы она стала сказкой-звучалкой с использованием предметов, которые всегда у вас под рукой дома. А сейчас я вам предлагаю небольшое видео, на котором вы можете посмотреть, какую игру после прочтения любой сказки-звучалки можно поиграть. А называется она так: «Угадай звук из сказки». Когда вы рассказали сказку-звучалку со своим ребенком, можно предложить ему поиграть в игру, которая называется «Угадай звук из сказки». Для этого вам пригодится ширма, которую можно сделать в домашних условиях. Например, я сделала ее сегодня из обычного картона, которую склеила скотчем. Раскрываем, а ребенка нужно в это время попросить закрыть глаза. Вы прячете предмет за ширму. Ребенок открывает глаза и слушает звук. И отгадывает его. Вот так. Итак, можно поиграть с любым предметом. Ну, например, если мы спрячем баночку, ребенок также закрывает глаза. Пока вы прячете предмет, открываете. Вы извлекаете звук, а ребенок отгадывает его. Всего вам. А сейчас, уважаемые коллеги, я предлагаю вам еще одно видео сказки-звучалки, в котором уже будут использоваться не только предметы, которые у вас всегда под рукой, но и, как всем вам известно, что у нас у маленьких детей очень много музыкальных игрушек, много разных инструментов музыкальных детских, поэтому эта сказка она озвучивается с помощью и предметов, которые у вас всегда под рукой, и с помощью музыкальных инструментов.
Приятного просмотра. У бабушки в деревне. Видеть. И сегодня я расскажу вам новую сказку-звучалку, для которой я приготовила много разных предметов. Музыкальные инструменты, диктофон, музыкальный треугольник, бубенцы. И самые простые, которые вы можете найти у себя дома, это щетка, расческа, целлофановый пакет и обычная жестяная банка. Сказка начинается. У бабушки в деревне жила-была девочка Настенька. Очень любила приезжать в гости к своим бабушке и дедушке. Так на весенних каникулах приехала Настенька в гости к бабушке и дедушке. А на следующее утро проснулась, слышит, а за окном звенит весенняя капель. Бабушка на кухне пироги пекла, а Настенька помогла бабушке прибрать в доме, пыль вытерла и пол подмела. И пошла во двор погулять, а во дворе дедушка мастерил, молотком стучал и пилой пилил. Слышит Настенька, мимо бежит тройка лошадей. Целый день бегала Настенька. Туда-сюда, туда-сюда. То по камушкам, то по травке. А вечером пришла Настенька домой. И сели они с бабушкой и с дедушкой пить горячий чай с вкусными пирогами. Так и прошел один день в деревне у бабушки и дедушки. Уважаемые родители, а сейчас я предлагаю к просмотру вам видео сказки-звучалки, которые сочинили сами дети. Данный фрагмент сказки-звучалки был снят в образовательном учреждении, ну, то есть в детском саду. Также я вам еще раз напоминаю о том, что если ваша семья многодетная, то старший, допустим, брат или сестра может сказку сочинить, а младшие братья и сестры подключиться и сказку вместе озвучить. Пожалуйста, к вашему вниманию сказка собственного сочинения «Собака Джеки». Жила-была собака Джеки. Каждый раз она пошла гулять. Она устала, увидела автобус и поехала. Доехав до остановки и выпрыгнула Джеки. И пошла. Подул сильный ветер. И пошел дождь. Джеки съехала на лужу. Вот такое вот небольшое видео, маленький фрагмент образовательной деятельности, да, то есть на котором детки озвучивают сказку, придуманную самостоятельно. А сейчас, уважаемые родители, я хочу вам сказать о том, что, конечно же, когда делишься
опытом о том, как можно рассказать любую сказку так, чтобы она стала сказкой-звучалкой, то, конечно же, очень приятно, когда поступает от вас, от родителей обратная связь. И так от родителей, с которыми я работаю, периодически поступают видео со сказками, которые они рассказывают так, что сказки становятся сказками-звучалками. И сейчас я предлагаю вам небольшое видео, на котором родители рассказали сказку «Красная шапочка» на новый лад. И она стала у нас не просто сказкой, а стала сказкой-звучалкой. Жила-была девочка Машенька. Как-то раз попросила мама Машеньку отнести пирожки для любимой бабушки. Идти надо было через густой лес. Маша шла по дороге и напевала песенку. А по дороге Машенька увидела стаю лебедей. Они пролетали над головой и громко хлопали своими крыльями. Дальше по дороге она повстречала маленького ежика. Он шуршал в кустах. Загляделась Машенька на ежика, споткнулась и упала. Встала Машенька и стала отряхивать свою юбочку. Пошла Машенька дальше. Перед ней большая лужа. Пошла Машенька по луже. Шла и увидела зайчиху с зайчатами. Они сидели на полянке и барабанили своими лапками по старому пню. Так и дошла Машенька до своей бабушки, принесла ей пирожки и рассказала, кого она видела в лесу. Уважаемые родители, на этом демонстрация видеофрагментов сказок-звучалок подошла к концу. В заключении хочу сказать следующее, что данные приемы работы, а также использование сказок-звучалок позволяют поддерживать интерес к увлекательному миру звуков, оказывают благоприятное воздействие на развитие слухового внимания и памяти, мелкой моторики, дыхания, творческой фантазии. Конечно же, способствуют формированию навыков общения друг с другом, позволяют полноценно развивать физический слух, который является фундаментом развития фонематического слуха. Именно он отвечает за восприятие человеческой речи, всех ее звуков и интонаций. Уважаемые родители, я закончила сейчас свой вебинар и попрошу, если у вас есть какие-то вопросы, то вы можете написать в чат. Или напишите отзывы, будете ли вы использовать, понравились ли вам какие-то приемы, как вам именно тот прием, как сказка-звучалка. Пожалуйста, поделитесь, задавайте вопросы. У нас еще есть время. Спасибо. Вот уже вижу комментарии родителей. Да, вот никогда бы не думала, не представляла, что так можно со сказкой поиграть. Мгм. Спасибо большое. Да, когда в семье не один ребенок, можно организовать детей. Если есть старшие дети, тоже можно организовать своих детей на определенное время. Мгм.
Наверное, даже коллеги есть, да? Будем использовать в работе с детьми. Мгм. Вопросов нет, уважаемые родители? Мгм. Мгм. Спасибо вам большое. Да, это очень такие хорошие приемы в работе, которые позволяют развивать слуховое внимание, память. Мгм. Я думаю, что запись вебинара будет. Если вдруг кто-то еще захочет пересмотреть, то я думаю, что вы найдете ссылочку и сможете посмотреть на сайте консультационного центра города Сыктывкара. Уважаемые родители, я благодарю вас всех, кто нашел время и сегодня был вместе с нами на нашем вебинаре «Сказки-звучалки как фундамент формирования фонематического слуха». Если у вас нет вопросов, то мы, наверное, будем с вами завершать нашу встречу. Было очень приятно читать ваши отзывы. Я очень надеюсь, что определенные приемы для вас просты в использовании, что вы будете использовать со своими детками дома. Вот, теперь у вас есть отличная возможность заинтересовать ваших детей сказками и рассказывать их так, чтобы они были сказки, звучалки. Всего вам доброго. До свидания.